Давай, ну почему вот все-таки 25 лет церковь имеет свободу проповеди, нам никто не мешает проповедовать, нам никто не мешает говорить о Церкви, говорить о Христе. И мы, по сути дела, это делаем, как можем. А вот э, люди как-то все равно не так откликаются, как хотелось бы. Ну, как хотелось бы, да. В чем, в чем проблема? Я-то со своей пологой как-то понимаю, но хотелось бы услышать ваше мнение. Насыпай! Сахар насыпай. Это самое Дочка ты понимаешь, вопрос этот большой, и, и вот в рамках там за две минуты на него не отвечу все равно. Вот, э -э вот мы как-то люди церковные, да, э внутри церковные, мы э -э привыкли всегда видеть э -э ну, проблемы в себе самом проблемы вот в своей внутренней жизни. Я вот сколько встречал критики церковные, вот, как со стороны людей верующих, ну как со стороны людей там, внутри церковных, так и со стороны иерархии, так и со стороны, конечно же, вот из мира. Там сейчас криков не хватает. Вы же в интернете сидите знаете. Но мне кажется, ну, это, это такой имхо, конечно, это мой, мое мнение. Вопрос у нас, здесь проблемы у нас есть не только внутренние, но и внешние. Вот я не знаю, кто как, но я вижу как минимум две проблемы, именно внешние проблемы со стороны, со стороны мира. Не только потому, что папы плохие ездят на дорогих машинах, и, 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 и пьяные сбивают несчастных подростков там на, на пешеходном переходе. Ну, честно, не критика Нет, да, все правильно, без, без базара. Есть какие вот, без... Конечно, есть все. И об этом... Ну, это отдельный разговор, отдельная тема. Вот, что, как, почему. Ну, да. Вот, я хотел именно о внешней стороне сказать. То есть, мне кажется, вот здесь проблем, э, как минимум, две. Э, первое, это то, что от церкви, скажем так, не так, э, то, что церковь никогда не сможет оправдать надежд, мира, тех надежд, которые мир на нее возлагает. Вот. И не потому, что церковь при этом плохая, а потому, что в Евангелии говорится, Евангелие от Иоанна говорится, что хотели прийти ко Христу и сделать его царем. Хотели восхитить его и сделать царем. То есть для иудеев того времени было важно, чтобы вот этот проповедник, он возглавил национальное освободительное движение, что вот он и повел наш э, достопочтенный иудейский народ на борьбу с, с проклятыми римлянами. Вот и все. Вот. И понятно, все это закончилось долгов. И сегодня от церкви, церкви предъявляются точно такие же претензии. Вот. Причем, э, причем, скажем, они вот с разных сторон разные. Например, э, например, власть любая власть, неважно какая, демократическая или не демократическая, она всегда хотела видеть бы, чтобы церковь аплодировала всем ее начинаниям. Неважно, каким добрым, плохим. Вот. И попирается там вместе с церковью, но ну, это за милую душу, там, со свечками постоять на, вот, на, там, на Пасху, как один президент, как заяц, бегал по всем конфессиям. Там, да, чтобы, чтобы, как, как, в сказке, этому дала, этому дала, говорит, а этому дело, но ну, нельзя обижать. А с другой стороны, вот народ простой, да, что простому человеку надо? Вот я, я всегда обращаю внимание на, на тот момент, что храмы, они в какие праздники наиболее полные? Ну, Пасху. Пасха, Хрещение. еще что, крещение и Преображение. И преображение. Еще. О, то есть еще на верблоный день. На верблоный день. То есть это те дни... Победут. Да, да, да. <coughs> Чтобы побить вербами. Слушай, это, это те дни. Акция. Когда... Церковная акция. Что когда из церкви... церкви нет, даже, даже не в том дело, там церковные акции, а те дни, когда из церкви что-то можно унести в руках. Вот такое материальное, ощущение, ощутимое. Вот взять, положить там в карман или у кошек волшебные или значит я волшебную пасочку или, или волшебную воду или или там горбу или, или, или яблоко чистый воды магист так, то есть Бог, Бог нам не нужен, нам нужно только некое средство, да. вкусив которое тебе больше будет денег и здоровья. Ну да, есть естественно, проявление. все, Бог, то есть Бог нужен для этого как средство. Э, ну, то есть как вот чисто вот в анекдоте еврейском, значит, как, помнишь, этот, значит, еврей молодой опаздывает на какую-то там встречу, не знаю, решается, короче, его судьба, все его дальнейшей работы. И вот он, бедный, подъезжает, уже 5 минут осталось до, до начала, а припарковаться не может нигде. Вот. И он молится, кто Господи, Господи, не могу припарковаться, Господи, помоги мне припарковаться. Да, потому что если, если я сейчас припаркуюсь там за километр где-то, то я навстречу не успею и будет кирдык. Вот. И тут вдруг у него перед носом там, выезжает какая-то машина, он тут же заезжает за руль и говорит, все, Господи, не беспокойся, я сам справился. Понимаешь, вот, вот эта ситуация, когда церковь нужна человеку как средство вот, для ну, вот такой внешней деятельности, да, э, вот, ну все, и ты, Господи, сделал свое дело, а дальше ты мне не мешай, дальше ты мне не нужен. Ну, это отдельная, отдельная тема для разговора. Вот. Это вот одна сторона. Поэтому, э, поэтому для людей никогда, для человека внешнего, э, для него никогда церковь не будет отвечать его запросам, его требованиям. С другой стороны, есть еще, есть другая сторона, она более, ну как бы более серьезная, это внутренняя сторона. А, вот в особенности, как в 90-е годы, вот массы толпы людей не ломанулись в церковь, и они там обожглись, и а, остались единицы из тех а, сотен, из тех тысяч, остались может быть, единицы. Вот. И здесь проблема не только, ну, не, не только вот в том, что как быть, люди искали не того. Да нет, в принципе, не того искали. Дело в том, что я знаю вот, на, на опыте, вот, начало 90-х годов это люди, которые искали в священнике ну, как минимум три добродетели, я говорю, три, три П, вот, чтобы священник был одновременно пророком. Он был прорабом вот, и профессором-проповедником. Вот, вот это, да? Вот пророк, то есть, чтобы он отвечал на все вопросы, воздев, руцы и был вот, каналом, каналом Божьей связи. Вот, он был прорабом, потому что ты, батюшка, строй, строй, да, а мы посмотрим, чего ты там настроишь. Вот, стройте нам, нам нужно, сделайте нам красиво, постройте нам храмы, а мы потом посмотрим, будем ли мы ходить. В особенности это в селе очень хорошо видно, в городе не так может быть, а в селе там э, священник там надрывается, ставит эти заборы сам бетонные, плиты, да, а народ бухает и смотрит, ну, ну, посмотрим, как ты построишь или нет, хватит у тебя, да, или грыжу заработаешь. Вот. И, значит, ну обязательно, чтобы батюшка был там проповедник. А батюшка всего лишь один Б. Он просто прихожанин вчерашний, который, который вчера еще ходил в церковь, и ему сказали, вот батюшек не хватает, надо кому-то идти. Внешняя сторона, она тоже есть. Не всегда, не всегда и во всем церковь виновата. Не всегда надо лить этот уша грязи, выливать на голову церкви. И поэтому я хочу сказать, что тут, тут, тут как бы общие проблемы. Никуда ты этого не денешься. Вот знаешь, вот еще, один, еще один момент, вот это когда нам сейчас говорят, вот, значит, нас, государство теперь заставляет, мы там вот в храмов понастроили, там заставляют всех ходить, праздновать. А я, может, не хочу быть православным христианином, я может хочу быть там язычником, а мне навязывают веру. Ребята, дорогие, вы не знаете, что такое навязывание веры. Вы не знаете, что что такое пятикратная молитва в мусульманских странах? Когда хочешь ты, не хочешь ты, никто тебе не спрашивает. Пять раз в день ты должен стать на колени на молитвенный коврик, работаешь, ты что-то делаешь там. Даже космонавты, которые летали в мусульманские космос, они спрашивали у своих, значит, своих богословов, да. А вот если как я должен вообще совершать намаз? Если я не знаю, в какой стороне находится Мекка, невесомость а, вот, не, в какую сторону поворачиваться, где она, там Мекка, да, не знаю. Вот они решали этот вопрос, да, а у нас что, знаешь, ну, я считаю, что все-таки, все-таки, вот навязывание веры есть. И, и я считаю, что это абсолютно неправильно. И считаю, что э, вот нужно даже в наших странах э, прекратить навязывать веру. Но навязывание веры православно заключается в том, что человеку неверующему предоставляют выходной на, э, на Пасху, на второй день Пасхи, вот, э, вы, на, там, что там, на Рождество, на Троицу и на Пасху. Я считаю, что человеку неверующему должен идти работать. So, а а Атеист, иди, иди работай. работай. Вот, и все это вопрос. самое. А то как-то интересно получается, да? Выходные со всеми, вот, а, а, а христианство виновато. Вот, поэтому я считаю, что надо предоставить свободу, полную свободу действий. Ну,